ради этого. Вера, мама! Говно. Говно, не салют, Катька, вообще. Так, мне не нравится. В каком-то году красивее было сейчас, да? Как тогда куполами такие? Нет, что-то не то. О, салют! Давай, братва! Вон, опа! Хлопик! Да? Самую красивую оставили. Самую красивую оставили. Слышь, какая его так-то? Это моя братуха. Слышь? Нет, так это слишком классно. Нет, ну мне нравится, иди так. А как? Как по-другому-то? У нас свободная страна, чупачу твоего родителя. Это у вас был коммунизм, да? Там нельзя было? Да стой! Ну что давайте завязывайте. Опа, лупи! Ебашек! Красота, вот сейчас красота. Все, батарея села.
Давай! Все, снимай! Слышь, так нормально стрю. Как Зенит был. Ты все снимаешь? Есть вот контакт? Да. Мне. Новым годом! О! Большие пошли. Полмиллиона? По-моему, в карман положили. На 100 тысяч просто нам подлопали. Полмиллиона. Что-то не тянет на полмиллиона. Я в покер больше проиграю. Вот, смотри. Ой, лупи! Нет, смотри сюда. Куда ты пошел? Че? Я выебывался, пусть смотрит, блин. Хотел сальто посмотреть. Лупи! Почти на 100 тысяч натянул, блин. Давай на полмиллиона. О! Где эти красивые? Когда я над тобой. А когда они вдалеке, блядь, от меня. Да. Если таких 700 кинут. Да полмиллиона. Да вот, смотри, ребята свои бросают. Они О! Давай! Давай! Жарим, блядь! Все, конечно.